Муравейник, лесная околица, утро в сосновом бору. Художественное наследие Ивана Шишкина огромно. Лучшие произведения – достояние крупнейших музейных собраний России. А теперь и глубинки. В Исилькульском краеведческом музее представлены гравюры мастера. Главная тема творчества Шишкина – русский лес. Мотивы о стройных березах, могучих соснах и кряжестых дубах, с детства знакомых по живописным полотнам мастера, нашли свое воплощение в афортах. Афорт – это техника глубокой печати, изобретенная в Западной Европе в 17 веке. Свободный рисунок процарапанный на лаковой поверхности медной или цинковой доски иглой, а затем протравленный кислотой. Мало кто знает, что это был один из самых великих рисовальщиков XIX века в России. Его рисунки просто восхитительны. Он, когда после окончания академии поехал в Германию, в Швейцарию, как бы пенсионером, он, в общем-то, ничему там не научился, потому что буквально через короткое время он начал участвовать там в выставках, и вся Европа была просто восхищена его работами. Обращение художников-передвижников к печатной графике, афорту и литографии связано со стремлением приблизить искусство к самому широкому кругу зрителей. В афорте Шишкин находил новые художественно-выразительные приемы, создавал свой собственный живописный стиль. На провинциальной выставке представлены работы из известного альбома «60 афортов Ивана Шишкина», выпущенного в 1894 году в Петербурге. Издание подвело итог достижений выдающегося художника и стало заметным событием в художественной жизни России конца XIX века. А теперь и в жизни исилькульцев. Это просто такой подарок сказочный, понимаете, и публике, и художникам, которые здесь живут. Поэтому если что-то подобное будет еще, так сказать, продолжаться, это пойдет на пользу, я думаю, всем жителям, потому что они соприкоснутся с действительно настоящим искусством. Я сегодня присутствовала на открытии и увидела огромное внимание, какое-то особое трепетное отношение исилькульцев к тому, что мы привезли. Я видела глаза детей, которые пришли из художественной школы, людей в возрасте, любителей классического искусства. И я уверена, что эта выставка обязательно будет просмотрена большим количеством исилькульцев. И этот интерес даст нам возможность продолжать наши совместные проекты.